Привет, друзья! А у нас пришла весна. У нас еще нет ни травинки, ничего. И посмотрите, какие крокусы расцвели. Какая прелесть. Они, бедный снег, еще только сходит. Ну, сошел почти. Вот еще будет поляночка. Перезимовали. И красивые такие нежные маленькие. Вот они, бедные северные цветочки. Первоцветики. В теплице наконец-то высохла вода. Вот. Все зеленые грядки, ужас. У нас вода высокая. Вот здесь у меня прячется в теплице клубничка. Где моя бедная клубничка, если не повымерзала. Еще не видно листиков. Вон они, малюсенькие, еще совсем нашла. О, значит, не вымерзла. Значит, будет хоть чуть-чуть клубнички.